позволю себе не отступать от того, что было раньше. И опять немного о любви. Можно? Разрешите? Не очень отниму вашего времени. Так. За высокими горами, за дремучими лесами, за зыбучими песками, за морями, за водой, где растает быль и небыль, за дождями, за грозою, за рекою без моста, за болотами без брода, где царят лишь тишь и тьма, за пещерами без входа, в колыбели бытия, за снегами, за годами, за забвенье холодами, за границами мироздания, под гранитною плитой, за железными дверями, за скрипучими замками, за заветными кругами, за последнею чертой, заклиная, проклиная, разрывая душу в кровь, отрекаясь, забываясь, плача и в надежде маясь, глубоко в земные дали схороню свою любовь. Но придет весна, я знаю, в половодье все ломая, эхом горы сотрясая, напоив пески дождями, легкими, легким солнечным зайчишкой, пробираясь в каждый угол, нежностью, теплом и лаской, открывая все запоры, двери, кандалы, оковы, разгадав все шифры, коды, все заклятия и секреты, все преодолев невзгоды, страхи, боли и запреты. И пробьет земную толщу тоненький росток зеленый, такой слабый, такой мощный, как и я, во все влюбленный. Только ты того не знаешь, только ты мне не поможешь. Каждый раз одно и то же. Как же это пережить мне? За далекими лесами, за высокими горами, за зыбучими песками, за заветной чертой. Спасибо.